감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 오늘도 주님이 도와주셔서 저희에게 필요한 말씀과 교제를 나눌 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И сегодня, Боже, помоги нам, чтобы мы могли общение провести и также изучение Слова Божьего. 저희가 하는 작은 일들이 주님의 복음을 위해서 귀하게 쓰임 받을 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Своих излей, Боже, чтобы то малейшее, что мы делаем, чтобы было во благо. 교회 가운데에서 저희가 깨어서 앞서서 신앙의 모범을 보이는 삶을 살아가도록 또한 은혜 베풀어 주시옵소서. Также излей благословение на нас, Боже, чтобы то, что мы делаем в церкви, служение, которое мы несем, чтобы во всем мы были примером. 저희가 교회 가운데에서 더욱더 헌신하고 충성된 삶으로 하나님을 기쁘시게 하는 생활하도록 일깨워 주시옵소서. Помоги нам бодрствовать, Боже, чтобы мы в церкви были более преданными, верными и добросовестными. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 주 예수님 이름으로 기도드립니다. В этот час все отдаем в руки Твои, Господи, Духу Твоему Святому, имени Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 요한계시록 Откроем книгу Откровения. 1장 19절에서 20절. Первая глава Откровения, с 19 по 20 стихи, 275 страница. Откровение, первая глава, с 19 по 20 стихи, 275 страница. Читаем. Итак, напиши, что ты видел, и что есть, и что будет после сего. Тайна 7 звезд, которых ты видел в деснице моей, и 7 золотых светильников есть сия. 7 звезд — суть ангелы 7 церквей, а 7 светильников, которых ты видел, суть 7 церквей. 아침 시간에는 아주 간단하게 교회의 역사에 대해서 잠깐 생각해 보려고 합니다. До обеденного занятия мы рассмотрим очень кратко историю церкви. 특별히 요한계시록은 19절에 있는 것처럼 요한이 본 것과 이제 있는 일과 장차 될 일이 기록되어 있습니다. И как написано в 19 стихе книга Откровения, в Откровении апостол Иоанн написал о том, что он видел, и что есть, и что будет. 그래서 환난 당하고 있는 성도들에게 소망을 주시기 위해서 이 책이 기록된 거거든요. И эта книга написана для того, чтобы тем верным, которые находились в страданиях, дать опору, то есть поддержку. 여기 20절에 보면은 네 본 것은 오른손에 7 별의 비밀과 7 금촛대라 그랬습니다. И также в 20 стихе говорится, что то, что ты видел, это тайна 7 звезд, которые ты видел в деснице моей, и 7 золотых светильников. 7 촛대는 7 교회다 이렇게 분명하게 답이 나와 있습니다. И далее идет разъяснение, что 7 светильников это и есть церковь. 그다음에 7 церквей. 7 별이죠. 7 별은 7 교회의 사자요 이렇게 돼 있거든요. О 7 звездах сказано, что это суть ангелы 7 церквей. 여러분 러시아 성경에서 앙겔이라는 단어는 2가지 의미가 있어요. В русском переводе слово ангел имеет 2 значения. 문맥에 따라서 결정하는 게 맞을 건데. И правильно будет, если мы, исходя из контекста, поймем, что имеется в виду. 천사를 말하는 경우가 있습니다. 천사. Иногда говорится о настоящих ангелах. 여기 본문에서 여기서는 지금 천사를 말하고 있는 게 아니라 А в 하나님의 일꾼을 말하고 있는 겁니다. 사람을 данном 말하고 контексте 있는 не говорится о ангелах бестелесных, а говорится о служителях Божьих. 그래서 거기 앙겔이라고 써져 있다고 해서 이거 천사다 이렇게 생각하면 잘못 이해한 겁니다. Но если от того, что здесь написано ангелы, вы будете воспринимать, что говорится о бестелесных существах, духовных ангелах, то это будет неправильно. 그래서 하나님께서 교회를 통해서 역사하시는데 Бог действует через церковь. 특별히 교회 가운데 하나님의 일꾼들을 세우시고 일하시는 겁니다. Но в особенности Бог в церкви ставит своих служителей и действует через них. 그래서
그 2장부터 3장까지는 아시아에 있는 일곱 교회에 대한 얘기를 하고 있습니다. И начиная со 2 по 3 глав говорится о 7 церквах, которые находятся в Асии. 일곱 교회는 역사 속에 있을 모든 교회를 대표하는 겁니다. А эти 7 церквей представляют все церкви, которые в истории будут на этой земле. 그리고 끝까지 이 땅에 있을 교회의 모습이 어떠할지 미리 말씀하고 있는 И 겁니다. заранее через этих церквей говорится о том, какими будут облики церквей до конца 그래서 земли. 여기 일곱 교회를 두 가지로 이해하면 좋겠습니다. И эти 7 церквей надо воспринимать в двух направлениях. 에베소 교회부터 라오디게아 교회까지는 교회 역사의 흐름을 쭉 얘기하고 있는 겁니다. 첫 번째. Начиная от первой Ефесской церкви, заканчивая Ладикийской последней церковью, это объясняет историю церкви. 또 한 가지는 А еще одно, 생명이 있는 교회의 현재적인 모습들을 일곱 가지로 보여주셨다. 이렇게 이해해도 되는 и 겁니다. мы также можем воспринимать, что семью разновидностями показывается облик живой церкви. 그래서 일곱 촛대는 일곱 교회를 얘기하는 거고 일곱 별은 일곱 교회의 일꾼들을 얘기하는 겁니다. Итак, 7 светильников – это 7 церквей, а 7 звезд – это 7 служителей. 그래서 우리가 교회사를 공부하는 목적이 있어요. Есть цель, с которой мы изучаем историю церкви. 교회사를 공부하다가 보면은 오류를 피할 수 있어요. 잘못된 어떤 가르침이나 잘못된 어떤 방향들을 피할 수가 있는 겁니다. Если мы будем изучать историю церкви, то тогда мы можем избежать ошибки, то есть заблуждения, неправильное учение. 두 번째는요. И во-вторых, 하나님 말씀에서 어느 한쪽으로 치우치지 않는 길을 배울 수가 있어요. и также мы можем научиться тому, чтобы мы не отпали от Слова Божьего, перекоса не было в одну сторону. 여러분 성경 말고 신앙적인 서적을 읽지요. И кроме Библии вы читаете какие-то духовные литературы. 어떤 거 읽으세요? Какую литературу вы читаете? 여러분 독서 목록에 반드시 포함되어야 되는 책들 중에 하나는 교회의 역사입니다. И одна из книг, которую вы должны читать наряду с Библией, это история церкви. 그래서 교회의 역사에 대해서 우리가 잘 알고 있을 필요가 있어요. Нам есть необходимость хорошо знать историю церкви. 여기 성경에 나와 있는 것뿐만 아니라 실제로 이 땅에서 있었던 교회들의 역사를 얘기하는 겁니다. Я говорю не только об истории церкви, которая описана здесь в книге Откровений, но также говорю о церквах, об истории церквей, которые на самом деле на этой земле есть. 그다음에 또 여러분 독서 목록에 들어가야 될 한 가지 서적이 있는데 Есть еще одна литература, которую вы должны использовать при чтении своей. 복음을 전하는 사람들의 이야기. Это рассказы о благовествующих людей. 예를 들면 역사 속에서 복음 전했던 유명한 사람들 있잖아요. Потому что ведь в истории человечества есть очень много известных евангелистов. 우리가 복음 전하는 삶을 살다가 보면 쉽게 지칠 수 있거든요. Потому что когда мы ведем жизнь благовествуя, то можем мы легко устать. 그럴 때 신앙의 위인들의 어떤 전기들이 있죠. И тогда есть же 그런 책들을 읽으면 마음의 어떤 감정들이 새로워질 수가 있습니다. автобиографические книги тех, кто занимался благовествованием, и читая эти книги, их эпизоды их жизни, мы можем через них получить силу, укрепиться. 교회의 역사를 읽다가 보면은 잘못된 길에서 벗어날 수가 있어요. А когда мы 잘못된 길로 будем 빠져들지 читать 않을 수 있다는 историю 말이에요. церкви, то это может помочь нам не свернуть на неправильный путь. 그래서 좋은 설교 혹은 성경을 올바르게 잘 풀어주는 책들도 물론 필요하죠, 당연히. И, естественно, необходимо такие книги, которые очень хорошо нам истолковывают Библию. 그렇지만은 교회 역사도 들어가야 되고 그다음에 그 복음을 전하는 사람들의 전기 같은 것도 많이 도움이 됩니다. И также, конечно, большим подспорьем будут книги об истории церкви и также о жизни тех людей, которые были благовестниками. 여기 지금 아시아의 일곱 교회가 2장 3장에 나와 있죠. В двух главах 2 и 3 говорится о 7 церквах Асии. 그럼 일곱 교회가
어느 교회인지 순서대로 그런 정도는 좀 기억을 할 필요가 있겠죠. И, наверное, необходимо нам все-таки запомнить хотя бы порядок перечисленных церквей. 기억들 하실는지 Я не 모르겠어요. знаю, помните ли вы? 이거 기억해야 됩니다. Надо помнить. 네, 첫 번째 교회가 에베소 교회잖아요. Первая 에베소 церковь 교회. это Ефесская церковь. 그래서 에베소 교회는 아마 AD 한 100년 정도까지 사도 시대의 교회다 이렇게 이해하면 될 것 같아요. И первая церковь Ефесская, наверное, эту церковь можно воспринимать, что это церковь, которая была до 100-го года после Рождества Христова. То есть церковь, в которой действовали апостолы во время деяния апостолов. 예수님부터 약 100년 정도까지는 사도들이 직접 활동하던 시대였던 겁니다. Потому что 100 лет это время, которое действовали сами апостолы. 그것이 이제 에베소 교회라는 이 내용 속에 포함이 되어 있는 겁니다. 기본적으로. И поэтому самое основное, что происходило в церкви, написано вот именно в истории Ефесской церкви. 그다음에 이제 두 번째 교회가 서머나 교회잖아요. А вторая церковь это Смирнская. 2장 8절에 서머나 교회 있습니다. 8 стих 2 главы говорит о церкви Смирнской. 요거는 AD 100년에서 약 한 300년 정도까지의 교회를 얘기하는 겁니다. Это церковь, которая действовала на этой земле, начиная с 100-го года по 300-й. 그래서 여기 박해받는 교회예요. Это 박해받는 церковь, 교회. которая была в гонениях. 그래서 여기 서머나 교회가 얼마나 어려움 가운데 있었는가 하는 것들을 기록을 하고 있습니다. И здесь написано, в каких трудностях находилась церковь Смирнская. 특별히 한 250년에서 300년 정도 사이에 И в особенности, начиная с 250 до 300 года, 잘못된 것들이 많이 들어왔어요. 교회 가운데. в церковь проникло очень много неправильного. 마리아를 숭배하는 사상이 들어오고 Появилась тенденция поклонения Марии. 여러 가지 거룩한 물건들, 성물이라고 하죠. И 거룩한 также 물건들. святые вещи разные стали поклоняться им. 성인들이 사도들이 사용했다는 물건들, 옷들, 심지어는 시체들, 뼈 이런 것들 있잖아요. Это к этим предметам относится одежда апостолов, которые носили, как утверждают апостолы сами, и также мощи святых людей. 그리고 교황에 대한 생각도 이때 들어온 거예요. 교황. И в это же время как раз появилось и мнение о папе, 예. патриархе. 근데 왜 300년 정도까지로 구분하는지는 아시겠어요? Понятно, почему мы говорим, что около 300 года. 교회의 모습을 확연하게 달라지게 하는 큰 사건이 하나가 있어요. Потому что есть одно событие, которое повлияло на то, чтобы облик церкви поменялся. 요거는 꼭 기억해 두셔야 돼요. Об этом вы должны запомнить. 313년 313 год. 무슨 일이 있었습니까? Что произошло? 밀라노 칙령입니다. 밀라노. Это 밀라노에서 Миланская, 콘스탄틴이 명을 했다고 해서 밀라노 칙령입니다. то есть в Милане Константин, император Константин провозгласил государственную религию. 그 뭐냐면 로마가 기독교를 국가 종교로 받아들인 거죠. Римская империя приняла христианство как государственную религию. 로마가 기독교를 국가 종교로 받아들이기 전에는 끊임없이 반대받고 박해받았던 거예요. До того, как Римская империя признала христианство как государственную религию, нескончаемые были гонения, трудности. 유대인들에게 반대를 받았고, И иудеи были против, 그다음에 이방인들에게서도 반대를 받았어요. и также и язычники были против. 그런데 이제 당시 로마 제국이 다스리고 있었는데 그때 콘스탄틴 황제가 밀라노 칙령을 내리는 겁니다. 로마를 국가 종교로 받아들인 거예요. И когда правил Римской империи император Константин, то он издал указ в Милане, который написан Миланский указ, в котором он признает христианство государственной религией Рима, Римской империи. 이때부터는 하나님을 믿는 기독교가 대세입니다. 이제 그냥 그 당시에 어떤 뭐라 그럴까요?
И 모드님이 된 거죠. 스탈 모드님. с этого времени, конечно, христианство стало такой модной, пользующейся спросом религии. 그 많은 사람들이 한꺼번에 이제 교회 안으로 들어오기 시작합니다. И с этого момента, конечно, люди толпами стали ходить в церковь. 자, 어떤 일 벌어졌을까요? И что произошло? 그 전에는 박해받는 상황 속에서는 진짜 거듭난 사람들 중심의 교회였단 말이에요. Потому что во времена гонений церковь состояла из тех, кто, хотя они были преследуемы, но из тех, кто действительно веровал. 그래서 믿음을 지키기 위해서 목숨까지 내어놓는 그런 상황이었는데 И ситуация в церкви была такая, что за веру они готовы были даже жизнь свою поплатить. 근데 하나님 믿기 위해서 이제는 목숨을 내놓을 필요가 없어져 버렸어요. А с этого времени уже не нужно было для Господа Бога, за Господа Бога отдать свои жизни. 그리고 로마 황제도 그리스도인이에요. И теперь даже император римский стал верующим христианином. 그러니까 세상에서 하여튼 잘 출세하고 잘 살아보려면은 기독교인이 되는 길밖에 없게 된 겁니다. И 실제로. с этого момента для того, чтобы достичь успеха в мире, надо было стать христианином. 그래서 많은 사람들이 이제 교회로 들어온 겁니다. 많은 И 사람들이. оттого многие люди стали христианами. 그래서 거짓 교회가 생기기 시작하고 많이 생기고 И с этого момента стало появляться очень много лжецерквей. 그다음에 이단 교회가 많이 생겨났어요. И также еретических учений стало больше. 이렇게 되면서 그리고 지금 우리가 이제 흐람이라고 부르는 교회당 건물들 있잖아요. И есть в настоящее время также здание церкви, которое мы называем храм. 언제 지어졌을까요? 지어지기 시작했을까요? Когда началось строительство таких вот храмов? 콘스탄티나 밀라노 칙령 기독교를 국가 종교로 받아들인 이후입니다. 기독교를 공인한 인정한 이후에 이것이 이제 시작되는 С той 거예요. поры, когда христианство принято было как государственная религия Римской империи, с этого момента. 그런 변화들이 생겼고 Вот такие изменения стали происходить. 로마 제국의 수도가 당연히 로마니까 Но Рим, город Рим является столицей Римской империи. 로마에서 모여가지고 이제 그 자주 회의를 하게 되겠죠 주교들은. И поэтому, конечно, священнослужители высшей ступени, они, иерархической ступени, они собирались в Риме, и открывался у них там съезд. 자연스럽게 로마가 중심이 되어가기 시작한 겁니다. И с этого момента, естественным образом, Рим стал становиться центром. 그러니까 로마의 주교가 내가 교황이다라고 이제 여기까지 나아가게 된 겁니다. И поэтому тот, кто был старшим в Риме, он стал утверждать, что я теперь Папа Римский. Вот с этого момента появился Папа Римский. 그것이 509년도에 그레고리 1세입니다. И это было в 509 году, был первый Григорий. Григорий первый. 당연히 수도 로마에 있는 주교가 더 힘이 컸겠지요. Естественно, церковь, которая была в столице, в Риме, она имела больше полномочий. 그런데 더 나아가가지고 스스로 가장 높은 사람, 하나님 자리에 앉아버린 겁니다, 이제. Но с этого времени он, конечно, полномочий, которые обладал, казалось мало, и он теперь воссел на место Бога. Наместник Бога стал. 500년 이후에는 И поэтому, начиная с 500 года, 로마 카톨릭의 시대가 딱 열리는 겁니다. 로마 카톨릭의 시대. началась эпоха католической церкви, римской католической церкви. 이것이 그러니까 509년부터 루터가 종교 개혁을 하기까지 1517년까지가 지금 그런 시대입니다. Начиная с 509 года до 517 года, когда Мартин Лютер совершил реформацию религии. 그래서 이제 로마 정교에서 떨어져 나간 것이 동방 정교예요, 사실은. И то, что та группа, которая отошла от римской католической церкви, это и есть восточно-православная церковь. 그래서 그것이 1054년입니다. Это было в 1054 году раскол. 그러니까 한 대략 500년 정도의 주기로 이렇게 나뉘죠. И мы видим, что по 500 до 500 года, а потом уже около 500 лет спустя и опять раскол. 509년에 내가 교황이다 처음으로 그레고리 1세가 주장을 했고
Потому что Григорий I в 509 году себя признал Папой Римским. 그 다음에 500년쯤 뒤에 동방정교회가 분리가 됐고 А через 500 лет после этого раскол произошел на восточную православие. 그리고 500년쯤 뒤에 종교개혁이 일어났잖아요. И еще 500 лет спустя произошла реформация религии. 그래서 이제 로마 제국도 동로마 제국, 서로마 제국 이렇게 나뉘었잖아요. И Римская империя также, в Римской империи произошел раскол на западную и восточную. 그래서 서로마 제국은 5세기경에 게르만족에 의해서 끝이 났고 И восточная империя римская, она потерпела крах от руки немцев. 그리고 Германии. 16세기에 И в 15세기에 동로마 제국도 오토아케르 장군에 의해서 끝이 납니다. 그냥 15세기에 В 끝났다고. 15 веке также произошел раскол, то есть падение Римской империи, которая находилась на... 그러니까 Простите, я неправильно сказал. Первое это западное было, а второе вот это сейчас восточное. 그래서 동로마 제국이 1000년 정도 더 이 땅에 있었던 거예요. А это означает, что Восточная империя римская, она на 1000 лет больше была на этой земле. 로마 제국 자체가 완전히 이 땅에서 없어진 거는 500년 전이에요. 500년 전. И то, что Римская 불과 500년밖에 안 империя 됐습니다. не стала на этой земле, это около 500 лет назад. 나중에 역사적으로 보면은 나중에 또 이제 프랑스, 독일 이쪽 중심으로 해가지고 신성 로마 제국이라는 것이 그 뒤에 있기는 했지만. И, конечно, спустя некоторое время новая Римская империя под названием таким объединение было немцев с французами. 근데 중요한 거는 Но 그러면은 важно, что 서방 교회하고 동방 교회가 왜 나뉘었냐 하는 말입니다. важно состоит в том, почему же произошел раскол на западную и восточную империю. 물론 사실은 정치적인 문제가 훨씬 큽니다. Конечно, на первом месте политические вопросы были. 그런데 교리적인 이유는 딱 두 가지예요. А по каноническим вопросам было только два вопроса, в которых они не сошлись. 로만 가톨릭하고 동방 정교회가 나는 교리적인 이유 딱 두 개뿐입니다. Есть только две причины, по которым раскол произошел на западную католическую церковь и также на восточную православие. 첫 번째 문제는 뭐냐면 Первая проблема в чем? 성상을 그러니까 조각 성인이라든가 예수님 이런 상들을 교회가 허용할 것이냐 허용하지 않을 거냐. Первый вопрос состоял в том, будут ли они признавать изваяние статуй. 요게 첫 번째 문제입니다. Это был первый вопрос. 서방 교회는 가능하다 그랬어요. Западная римская католическая церковь признавала, что возможно, 동방 정교회는 안 된다 그랬어요. а восточная отрицала, нельзя. 왜 서방 교회는 가능하다고 판단을 했냐면 А почему же западная церковь признала, что можно изваяние ставить? 게르만족에게 전도를 하기 위해서는 Для того, чтобы немцам благовествовать, 그 성상을 만드는 것이 도움이 된다고 이렇게 주장을 했던 겁니다. они утверждали, что когда есть статуи, то это будет проще. 그런데 우리 10계명 중에서 우상 숭배하지 말라는 거 있지요. Но ведь из 10 заповедей одна из них гласит, чтобы не делали себе никаких изваяний. 10계명이 성경 어디에 на와 있습니까? Библии, 혹시 в каких 기억하시겠어요? местах? Вы помните, в каких местах Библии 꼭 기억하셔야 돼요. 10 заповедей изложены? 어디가 처음 나와요? 어디서? Первый раз, где мы встречаемся? 큰일 났네. А? 네, 출애굽기 20장. 그런 거 исход 반드시 20 기억해야 глава. 돼요. 출애굽기 20장입니다. 거기서 이제 하늘에 있는 것이나 땅에 있는 것이나 어떤 상도 세우지 말라 이거 있잖아요. Там 이 조항 сказано, что 있잖아요. не делай изображений ни того, что на небе, ни то, что под небом, ни то, что под землей. 그러니까 동방종교 쪽은 성경이 금하고 있지 않느냐 이렇게 된 겁니다. И поэтому восточное православие, оно говорило, Библия же запрещает. 자, 그런데 동방정교는 그럼 어떻게 생각했을까요? В таком случае, к какому мнению пришли восточное православие? 그림은 괜찮다.
Они сказали, что картины можно, 그런데 조각한 상은 안 된다. 이제 이렇게 된 но 거예요. изваяние статуи нельзя. 자, 이렇게 된 겁니다. 그러니까 그 서유럽에 있는 그 교회당에 들어가 보는 것하고 동유럽 쪽의 교회당 들어가면 어떤 차이가 나요? И от того, если вы попадете в европейские страны, в западных европейских странах и также восточных, какая разница, что вы увидите? 그 카톨릭 성당에 가면 조각상들이 이렇게 있어요. 조각상. В католических церквах вы увидите изваяние, 근데 статуи, мрамор. 동방정교 교회들 가보면은요. А в восточных церквах 그림만 있어요. 이꽃만 있어요. только 이꽃만. иконы. 이렇게 있죠. 근데 뭐 이꽃이든 조각이든 게 무슨 차이겠습니까? Но какая разница в том, иконы ли это или статуи? 자, 그 다음에 또 한 가지 교리적인 이유가 있어요. Также есть еще один канонический вопрос. 그 교리적으로는 그 필리오케라고 하니까 러시아 말로 필리오크베 이렇게 얘기하더라고. 필리오크베. Филиоп. 네, 러시아 말로. По-русски звучит, говорит, филиоп. 필리오크베. 이게 뭐냐면 성령이 어디에서 왔느냐 이제 요 문제입니다. Это вопрос того, откуда Дух Святой приходит. 하나님께로부터 왔느냐? От Бога ли? 아니면 하나님께로부터도 오고 예수 그리스도께로부터도 왔느냐? Или же от Бога и Иисуса Христа. 어느 것이 맞아요? Что правильнее? 성령은 어디에서 온 겁니까? Откуда приходит Дух Святой? 하나님께로만 왔습니까? 아니면 Только лишь от 하나님께로도 Бога 예수 или же 어떤 것이 от Бога 맞을까요? и Иисуса Христа? 동방정교는 하나님께로만 왔다 이렇게 돼 있어요. Потому что 동쪽. восточные утверждали, что только от Бога. 그리고 로만 카톨릭은 아니다. А римская католическая церковь утверждала, нет, не так. 예수님께로부터도 왔다. Но и от Бога, и от Иисуса Христа. 그래서 옛날에는 기도문회가 하나님께로부터 왔다고 돼 있었는데 И поэтому символом веры раньше было написано, что только от Бога. 나중에 이제 예수님으로부터도 왔다는 것이 추가가 된 겁니다. И затем уже добавили, что и от Сына Его Иисуса Христа. 이게 신학적으로 논쟁이 된 거예요. И вот это вот такой вот вопрос духовный стал. 요것이 교리적인 두 가지 이유입니다. И эти вот две причины, по которым произошел раскол. 어떤 것이 맞느냐? Что правильнее? 로만 카톨릭이 맞습니다. Римский католицизм был прав в этом вопросе. 성령은 하나님께로부터 왔다고 해도 맞는 말이고 Если мы будем утверждать, что Дух Святой пришел от Бога, это будет правильно. 예수 그리스도께로 왔다고 해도 맞는 말이에요. Если скажем, что и от Иисуса Христа, тоже правильно. 로마서 8장 10절 보시면 Откроем послание к Римлянам, 8 глава, 8장 9 стих. 8 глава, 9 стих. 195 страница. Послание к Римлянам, 8 глава, 9 стих, 195 страница. Читаем. «Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его». 여기 보면은 너희 속에 하나님의 영이 거하시면 Здесь сказано, если только Дух Божий живет в вас. 하나님의 영 성령이죠. Дух Божий, то есть Дух Святой. 그런데 이걸 다시 반복해서 누구든지 그리스도의 영이 없으면 И повторяясь, дальше говорится, если же кто Духа Христова не имеет, 뭐요? 성령이죠 역시. то же самое Дух Святой, да? 그래서 하나님께로부터 왔다고 해도 맞는 거고 예수 그리스도께로부터 왔다고 해도 맞는 거예요. 동일한 И от того-то, 얘기입니다. если мы будем утверждать, что Дух сошел от Бога, и если даже скажем, что Дух сошел от Иисуса Христа, это все правильно. 그래서 교리적으로는 그 로만 카톨릭이 맞는 겁니다. 성령에 И 대해서. поэтому в канонических вопросах римский католицизм был правильным. 그래서 지금도 로마 교회는요 마리아라든가 하는 그런 성상들이 많아요. 흔히 쉽게 볼 수 И 있어요. сейчас вот в римской католической церкви можно очень много увидеть разных статуй
таких вот, как Дева Мария. 동방 정교의 중심이 되는 교회가 그리스 정교회입니다. 그리스 И 정교회. Восточная церковь, самой главенствующей церковью является греческая церковь. 지금도 형식적으로는요 그리스 정교의 대주교가 가장 그 권위가 있습니다. И сейчас, 동방 정교 중에서도 сейчас среди православных церквей самой главенствующую роль играет греческое православие. 나중에 이제 이것이 러시아로 넘어가면서 러시아 정교회가 큰 힘을 갖게 되죠. Но впоследствии времени православие перешло в Россию, и с этого момента русское православие стало обретать все большую силу. 지금도 러시아 정교회가 힘이 있지만 그래도 여전히 가장 권위 있는 대주교는 그리스 대주교입니다. И хотя патриарх русского православия имеет очень большой авторитет, но тем не менее большим авторитетом пользуется патриарх греческой православия. 그래서 교리적으로는 그 두 가지 차이가 있고요. И в канонических вопросах есть вот такие вот две проблемы или два вопроса. 그다음에 조금 덜 중요한 문제인데. И менее важный вопрос еще один. 카톨릭은요 성모 마리아가 원죄, 죄 없이 잉태되었다고 믿습니다. 죄 없이. Католики верят, что Дева Мария без греха зачата. 그리고 죽지 않고 부활했다고 이렇게 И также они утверждают, 하늘로 승천했다고. что она не умерла, а была восхищена на небеса. 이게 카톨릭의 믿음입니다. Это вероисповедание католиков. 그런데 그거를 러시아 동방 정교는 그거 받아들이지 않습니다. Но восточное православие этого не принимает такое. 그래서 그런 차이들이 있지만은 Хотя есть такая разница. 전통이라든가 정치로 봤을 때 동서로마는 사실을 좀 서로 다릅니다. 특색이 좀 달라요. Но если мы посмотрим с позиции политических вопросов и управления, то мы видим, что западная и восточная отличаются. 그런데 이 사람들이 말하는 복음 자체는 또 똑같아요. Но тем не менее благовествование у них одинаковое. 복음 뭐예요? 복음 플러스 공로입니다. 선한 행위예요. Какое же Евангелие они передают? Евангелие плюс добрые дела. 요 두 가지가 있어야 구원받는답니다. Если 천국 когда 간다 이런 имеешь 말씀이에요. оба этих момента, то тогда только ты сможешь войти в Царство Божие. 요게 가장 핵심적으로 문제가 되는 게 이거예요. И то, что является самым вносящим проблемы вопросом, именно этот вопрос. 그래서 우리가 뭐 정교회의 무엇보다도 가장 큰 문제는요. 여기 복음 자체가 성경과 다르다는 것이 핵심입니다. И то, что православие проблемы вызывает, и самый такой вопрос, который сомнение вносит в православие, это именно то, что к Евангелию прибавляется лишь добрые дела. 그리고 역사 속에서 로만 카톨릭은요. 전부 다 계속해서 하나로 쭉 이어져 왔어요. И в истории церковь римская католическая, она постоянно вот единовластие было, и они вот так вот связки шли. 교황을 중심으로 전 세계 카톨릭이 딱 하나의 교회로 이루어져 있습니다. Потому что Папа Римский главенствующий, а остальные церкви все подчинения. Так они шли. 그런데 동방에 있는 교회들은 그렇지 않아요. Но на восточной церкви все было не так у них. 국가 중심으로 계속 이어져 내려온 거예요. 국가 중심으로. Сосредоточившись на стране, на государстве, они объединялись. 그래서 러시아 정교회, И от того-то появилось русское православие, 그리스 정교회, греческое православие 루마니아 정교회, и румынское православие. 전부 국가 중심으로 이렇게 각자가 이렇게 발전해 И 온 겁니다. каждый вот так вот отделяясь, они развивались отдельно. 근데 이제 사실 뭐 가장 큰 차이점, 눈에 보이는 차이점이라고 하면은 성상을 인정하느냐 인정하지 않느냐 문제고. Но разница между ними в том, что как они признают вот, святых или нет. 믿는 것은 거의 비슷합니다. А вероисповедание почти одинаковое. 자, 그 다음에 이제 시간이 점점 흘러가요. И время шло все дальше. 그런데 이제 교회가 점점 부패해져 가는 거예요. И церковь стала приходить в упадок.
14세기, 15세기쯤 되면은요. И с 14 по 15 века 교회가 많이 부패를 해서 그대로 두고 볼 수가 없습니다. церковь, она все больше и больше портилась, и поэтому она не оставалась такой, как была. 그래서 개혁 운동들이 시작이 돼요. И с этого 자체적으로. момента начались вот, реформационные движения. 특별히 카톨릭, 로만 카톨릭 안에서 개혁 운동들이 시작이 됩니다. В особенности в римской католической церкви стали происходить движения реформационные. 대표적인 사람이 에라스무스라는 사람입니다. И 에라스무스. представителем таких людей, который руководил движением таким, был Ерасмус. 이 사람은 도덕적으로 교회가 잘못되었다는 사실을 지적을 하고 И он указывал на то, что в моральных вопросах церковь неправильно стоит. 도덕적으로 개혁을 해야 된다 교회가 이렇게 주장했습니다. И утверждал, что необходимо провести моральный переворот. 에라스무스는요 큰 영향을 미친 사람이에요. Ерасмус это тот, который очень большое влияние имел. 이거 러시안 말로 제가 제목을 모르겠는데 그 야, 우신애찬이라는 책이 우신애찬이라는 에라스무스의 책입니다. 한번 나중에 Есть 검색 одна 한번 книга, 해보세요. которую написал Ерасмус. 우신애찬이라는 건데 우신, 한국말로. 예, 그러니까 러시안 말로 한번 아, 에라스무스 знаю, 검색해가지고 한번 책 이름이 뭔지 Я 한번 не знаю, 확인해보세요. как называется по-русски эта книга, но попробуйте в интернете поискать книгу под авторством Ерасмуса. 그래서 로마 카톨릭을 중심으로 한 것이 한 1000년 정도의 시간이 흘러가는 겁니다. И таким образом, то, что в центре была римская католическая церковь, вот около 1000 лет это было. 그래서 이게 지금 우리 그 요한계시록에 있는 버가모 교회에 해당하는 거예요. 버가모. И это относится ко времени в книге Откровений церкви Пергамской. 그 다음에 이제 1517년에 И в 1517 году 루터를 중심으로 해서 종교 개혁이 일어났습니다. под руководством Мартина Лютера произошла религиозная реформация. 물론 루터가 종교 개혁을 하기 전에도 이런 개혁 운동들은 있었어요. Но до того, как такой вот революцию реформационную провел Мартин Лютер, и до этого были такие движения. 위클리프 같은 사람들이 성경을 번역하고 Такие, как Выклиф, они перевели Библию. 체코에서 그 얀 후스 같은 사람들 이런 사람들이 얀 후스 같은 이런 사람들이요. 하여튼 사전에 얼마 전에 이제 계속해서 이렇게 바뀌어야 된다는 것들을 복음을 바로 전했던 사람들이 있습니다. 실제로. И есть такие, как Чех Ян Кусмас, он тоже вот они все утверждали, что надо менять. 그런데 가장 크게 영향을 미친 사람은 독일의 루터입니다. Но тот, кто оказал самое большое влияние на реформацию, это и есть немецкие верующие, это Мартин Лютер. 루터는 카톨릭 신부였고 신학을 가르치는 교수였습니다. Мартин Лютер был священником, аббатом церкви католической, и также он был тем, кто преподавал в семинарии. 그런데 카톨릭은 도덕적으로만 타락한 것이 아니다. Но он утверждал, что католицизм не только в нравственном падении пришел. 신앙 자체가 잘못되었다는 걸 알게 된 거예요. И он понял, осознал, что само вероисповедание неправильное. 카톨릭의 근본 교리, 특히 복음을 문제 삼은 겁니다. То есть он указал на проблему, которая есть в благой вести, которую передает католицизм. 에라스무스는 복음 자체를 건드린 적이 없어요. А Ерасмус, он не указывал ни разу на благовестие. 도덕적으로 더 착하게 살아야 된다는 쪽 외부적인 개혁에 무게 중심을 두었던 Его 겁니다. движение было только лишь зациклено на том, чтобы больше действенной той жизни моральной должны идти. 그런데 루터는 내부적인 거, 근본적인 문제를 다룬 거예요. А Мартин Лютер указал на внутренние вопросы церкви. 그래서 처음 교회로 돌아가자 이게 종교개혁 운동입니다. И движение, лозунгом движения было вернуться к первоначальным истокам. 그때 유명한 몇 가지 그 구호들이 있죠, 모토들이 있죠. И есть несколько разных известных 오직 성경으로. таких вот лозунгов только в Библии.
그다음에 오직 믿음으로, только к вере, 오직 하나님의 영광을 위해서 только ради славы Божьей. 이렇게 해가지고 한 5가지 정도 있어요. Около 5 вот таких тезисов. 그래서 그런 것들을 강력하게 주장을 했던 겁니다. 이, 성경으로 돌아가자는 거예요. И это был призыв, чтобы вернуться к Библии. 그러니까 성경으로 돌아가고 처음 교회로 돌아가자, 이것이 핵심입니다. И поэтому самым важным для них являлось вернуться к Библии, вернуться к начальным истокам. 믿음으로 구원받는답니다. 그래서 И поэтому утверждается, что верует, получает спасение. 그러니까 그 교회사에서요, 교회 역사 속에서 В истории церкви 어거스틴이 있어. 어거스틴. есть такой 아우구스투스. человек, как Августин. 이 사람은 뭐라고 했냐면은 И что он утверждал? 이 사람이 이제 그 카톨릭과 프로테스탄트가 나눠지는데 그 하여튼 분기점이에요. 나눠지는 지점이에요. Этот человек как раз был причиной, по которым был раскол между католицизмом и православием. 그러니까 어거스틴은요, 카톨릭에서도 받아들이고 있고 프로테스탄트도 그 사람을 받아들입니다. Но Августина принимают и католики, и 이 православие. 사람이 이제 어떻게 믿었냐면 И как он веровал? 복음을 믿고 Веруя в благую весть 착하게 살다가 천국에 간다, 이렇게 얘기한 거예요. и живя добродетельной жизнью, войдешь в Царство Божие. 맞죠? Правильно? 아무 문제 없는 거예요. Нет никакой 근데 시간, проблемы. 맞아요. 틀린 말 아니잖아요. Ведь нет ничего неправильного в этих словах. 복음을 믿고 착하게 사는 게 맞아요. Правильно, если уверовав в благую весть, живешь благочестиво. 그리고 천국 가는 게 맞아요. И входишь в Царство Божие. 그런데 시간이 지나가니까 Но с течением времени, 이거 어떻게 바뀌어 버려요? как это все поменялось? 복음도 믿고 착하게 살아야만 천국에 간다로 바꿔버린 거예요. Поменялось таким образом, что надо веровать в благую весть, и плюс к этому надо добавить добродетельную жизнь, тогда войдешь в Царство 이것이 Божие. 시간이 지나가면서 그렇게 바뀌어버린 거고 카톨릭 교리로 이게 자리를 И 잡아버린 вот 거예요. это вот такие изменения 동방전교도 произошли 이렇게 자리 с 잡아버린 течением времени, и поэтому потом уже укоренилось в римском католицизме и также православии восточном. 근데 루터가 성경을 딱 보다가 그게 아니라는 거 안 거예요. Но Мартин Лютер, читая Библию, понял, что это неправильно. 믿음으로 구원받는다. Верою получает 그리고 спасение. 믿음의 결과로 선하게 사는 것이구나. И как результат веры человек живет добродетельно. 그러니까 믿음으로 천국 가는 것이다, 구원받는다. 요게 이제 강조가 되기 시작한 거예요. С этого момента стали упор делать на том, что верою получают 근데 спасение. 어떤 이제 지나치게 영리한 사람들은 또 어디까지 갑니까? Но очень умные люди до чего дошли? 너무 영리해가지고 순위식구 음노해가지고요. Они были слишком умными. 믿음으로 구원받기 때문에 뭐 선행은 신경 안 써도 된다까지 가버린 И 사람도 있어요. поэтому 또 они 이제. дошли до того, 어떻게 что 살아도 так 된다. как верою получаешь спасение, то наша добродетельная жизнь уже не влияет ни на что. Можно жить как хочешь. 요거 완전히 잘못된 교리입니다. И это неправильное учение. 그래서 어찌됐든 Как бы то ни было, 복음을 회복한 거예요, 루터가. Мартин Лютер благую весть дал свободу благовествованию. 그렇게 이제 로만 가톨릭 속에서는요, 개혁 운동이 반드시 있었어요. И вот таким образом в римском католицизме проходили такие вот реформационные движения. 그런데 동방정교회 속에서는요, А в восточном православии 그런 어떤 개혁 운동이 없는 거예요. не было 역사 никаких 속에 таких 없었습니다. реформаций. 그대로 내려와 버린 거예요. И они, как было, так и все донесено было. 그러니까 여전히 복음 플러스 선행으로 구원받고 천국 간다는 게 이렇게 돼가지고 있는 거예요. 그대로 И 내버린 поэтому 거예요. православие до сих пор стоит на том, что к благой вести надо добавить добродетель свою. 그래서 이제 루터 이후에 И после Мартина Лютера 루터를 따라가는 사람들이 이제 루터주의가 된 거죠. 루터주의자가 된 те, 거예요. кто следовали за поучением Мартина Лютера, назывались лютеранцами. 그래서 이게 나중에 루터교로 남는 거예요. И появилось как лютеранство. 그 다음에 이제 루터 조금 뒤에 이제 칼빈이라는 사람이 활동했는데
Через некоторое время, чуть попозже, чем Мартин Лютер, появился такой тоже деятель религиозный, как Кальвин. 그래서 칼빈을 따라가는 칼빈주의자들이 생기기 И 시작하고 появились те, кто стали следовать его учениям, 그다음에 кальвинисты. 영국에서 이제 영국 성공회가 생기는 거잖아요. И также появилась англиканская церковь. 영국 성공회는 교리적인 문제 때문이 아니고 왕의 결혼 문제 때문에 생긴 거거든요. Англиканская церковь, она появилась не из-за канонических вопросов, а из-за вопроса венчания своего короля. 지금 그래서 어찌됐든 이제 영국의 성공회라든가 그 다음에 칼빈 쪽을 따르는 사람, 루터 쪽을 따르는 사람 이렇게 이제 갈래가 좀 나눠져 있어요. И таким образом есть такие вот разделения между англиканской церковью, лютеранской церковью и также католической. 특히 이제 칼빈 계열 속에 속한 사람들이 누구냐면 И кто же те, кто относится к кальвинистам стали? 영국의 청교도들입니다. Это пуритане, которые были в Англии. 영국에서는 청교도로 자리를 잡았고 И они, как пуритане, заняли место в Англии. 스코틀랜드에서는요 А в Шотландии 장로교로 자리를 잡습니다. они стали пресвитерианским движением. 특히 존 녹스 같은 사람이 대표적인 이제 어떤 장로교의 대표적인 И 사람이죠. пресвитерианское учение представителем или руководителем таких вот движений был Джон Нокс. 그다음에 프랑스에서는요 А во Франции 위그노라고 합니다. 위그노. появился вождь Видно. 위그노니까 제가 러시안 말 찾아보니까 그 게게노 이렇게 돼 있더라고요. Гугеноты. 위그노 이 사람들이 이제 Гугеноты появились. 그 칼빈주의 쪽에 속하고 그 다음에 이제 네덜란드 쪽에서는 Это относится к кальвинистам, гугеноты во Франции. А в Нидерланде 개혁교회 리포르마цион의 реформационная церковь. 리포르마츠카야 церковь. извините. 리포르마츠카야 церковь. 네덜란드 개혁교회로 이렇게 자리 잡은 거예요. И в Нидерландах вот церковь, которая занимается реформой. 그래서 Реформатская церковь. 예, 이렇게 각 나라 속에서 그 켈빈의 영향을 받아서 이제 이렇게 발전을 해 나가는 겁니다. И в каждых странах этих под влиянием Кальвина стало такое вот движение. 그리고 나중에 그 뒤에 А затем уже после него 웨슬레에 의해서 감리교도가 생기는 거고. Появился Джон Уэсли, который начал методическую церковь. 그 다음에 그 뒤에 이제 생긴 게 바피스트 그러니까 침례교가 생겼어요. А после методической церкви появилось баптистское движение. 그리고 이제 나중에 가장 최근에 생긴 게 이제 오순절 교단입니다. А самая современная молодая религия это пятидесятническое движение. 그런 흐름 속에 쭉 흘러온 겁니다. Вот так вот история церкви проходила. 그 다음에 이제 18세기, 19세기에 들어 이제 이게 지금 빌라델피아 교회를 얘기하는 겁니다. 지금 우리 성경에. Это то, о чем мы говорили, это все относится к филадельфийской церкви. 자, 그 다음에 이제 18세기, 19세기에 보면은 И затем 18-19 века 두 번째 종교 개혁이라고 불리우는 시대가 있어요. было время второй реформации религиозной. 처음에 루터의 종교 개혁을 통해서 교리적으로는 처음 교회로 많이 돌아갔어요. И через реформацию, проведенную Мартином Лютером, многие вернулись к истокам во времена ранних церквей. 그런데 카톨릭의 색채는 여전히 남아 있었거든요. Но тем не менее учение католицизма так и осталось. 루터가 잘했지만 Хотя Лютер хорошо поступил, 더 멀리 나아가야 된다. но надо было идти дальше. Вот 사실은 역대 생긴 것이 감리교, 침례교, 그다음에 브레드린 처치입니다. И вот из-за этого вот появились такие вот движения, как методическая, баптистская церковь, методическая, 그다음에 브레드린 처치 형제 교회니까 и братская церковь. 역대 생긴 거. Вот 그러니까 тогда появились. 침례교 자체도 우리가 생각하는 것보다 역사가 그렇게 오래되지 않았어요. И поэтому баптистская церковь также по истории не так вот большая история.
그다음에 длинная история. 감리교에서 나중에 이제 감리교 쪽에서 И затем методической церкви, 몇 가지 강조하는 것이 달라서 성결교회라든가 이런 것이 생긴 거예요. из-за того, что они делали упор в другую сторону, поэтому появилась церковь святости, движение святости. 이런 거 생기고 그다음에 여기서 이제 요런 쪽에서 뭐 여호와의 증인이라든가 이제 이런 것들이 나중에 쭉 생기는 거예요. И из этого движения, которые боролись за святость, появились такие последствия, такие движения, как свидетели Иеговы. 자, 근데 종교 개혁을 할 그 시절에 Но во время реформации религиозной 로마 교회에서도 반대를 받고 они были преследованы и римской церковью. 프로테스탄트에서도 반대를 받은 사람들이 있어요. Есть те, которые также против которых выступали протестанты. 역사 기록이 별로 많이 안 남아 있는데요. Хотя в истории не очень много о них написано. 제세례파입니다. 제세례파. Это анабаптисты. 이 사람들 역사가 많이 안 남아 있어요. История анабаптистов не так много осталось. 근데 이제 이 사람들을 왜 우리가 주목을 해야 되냐면 Но почему мы должны обратить внимание на них? 종교 개혁은 보통 복음을 회복하는 쪽에 포커스가 맞춰져 있어요. Потому что религиозная реформация фокусировалась на том, чтобы освободить благовествование. 근데 루터가 종교 개혁하고요. 100년도 채 지나지 않아서 교회가 다시 타락하거든요. Но 복음의 역사가 안 не 나타나요. прошло и 100 лет после того, как Мартин Лютер провел религиозную реформацию, церковь опять стала идти к падению. 그러니까 더 우리가 경건하게 살아야 된다. И поэтому появилось движение, которое призывали, надо нам жить более благочестиво. 그래서 독일의 경건주의 운동이 시작이 되는 И 거죠. в Германии началось вот такое движение. 그래서 이제 그런 운동들이 쭉 이제 뒤따라오는데 그때 이제 그 다음에 그 제세례파의 아주 이제 두 가지 중요한 점이 있어요. 두 가지 중요한. И у анабаптистов есть очень важных два момента. 왜냐면 아나바티스트도 갈래가 워낙 많아요. Потому что анабаптисты тоже, у них очень много таких вот течений. 다양합니다. Они разные 근데 тоже. 그들이 전체가 하나로 묶여 있었던 적이 한 번도 없어요. И не было ни разу, чтобы движение анабаптистское, оно в целом было одним единым. 그러니까 각 지역에서요 자생해서 생긴 것이지 누가 이거를 그냥 전체를 하나로 묶어서 갑자기 이렇게 루터처럼 이렇게 해서 묶었다라거나 켈빈처럼 묶여가지고 한 조직으로 만들어진 것이 아닙니다. 이게. Не было никогда, чтобы была какая-то одна система, которая объединяла бы всех анабаптистов, они каждый, исходя из своей местности, открывались сами и становились какие-то свои вопросы решать. 이 사람들은 다시 세례를 받아야 된다는 걸 주장했습니다. И они все, тем не менее, утверждали о том, что надо пройти вновь крещение. 왜냐하면 유럽 사람들은 태어나면 유아 세례를 받잖아요. Почему? Потому что европейцы, когда рождаются, в детстве проходят крещение. 그건 진짜 세례가 아니다. И поэтому анабаптисты утверждали, это не является настоящим крещением. 사람이 거듭난 다음에 구원받은 다음에 그 다음에 그 세례를 성경이 말하고 있다. Библия говорит о крещении человека после того, как он получает рождение свыше. 우리 가르침하고 똑같죠. Это сходится с нашим учением. 요게 성경의 가르침에 맞거든요. И также это соответствует учению Библии. 그런데 종교 개혁을 했지만 Но хотя религиозная реформация прошла, 루터 같은 사람은 유아 세례를 가르쳤거든요. 유아 세례. но такие, 그대로. как Мартин Лютер, они принимали крещение детства. 그러니까 이 사람들이 아주 소수였지만은 훨씬 더 그 성경적인 생각들을 가지고 있었던 거예요. И поэтому, хотя анабаптистов было очень мало, но тем не менее они более приближенные были к Библии. 그 다음에 서유럽은 전부 다 그냥 다 교회 다니는 사람이잖아요. 유아 세례 다 교인이잖아요. Западная Европа, это страны Западной Европы, это те, которые в детстве прошли крещение и почти все были верующими, ходили в церковь. 근데 아나바티스트들은 거듭난 사람들의 교회를 주장한 겁니다. Но анабаптисты стали утверждать о церкви, рожденных свыше. 그러니까 루터 종교개혁을 당시 이 사람들은 교회론까지 문제를 삼은 거예요. И поэтому Мартин Лютер, пошли они дальше, чем Мартин Лютер, и они пошли даже на то, что теории самые важные, которые в церквах было, все это учение, чтобы
по-другому 이 провести. 땅에서 교회는 거듭난 사람들의 구별된 무리라고 얘기를 И 하거든요. поэтому они утверждали, что церковь на этой земле это церковь собрания отделенных, рожденных свыше людей. 우리 시대는 상식입니다. И в наше время это просто идеология. 누구나 다 아는 얘기예요. 누구나. Это то, о чем все уже знают. 그런데 그때 당시에는요. Но в то время 이거 핵폭탄 같은 얘기예요. это 핵폭탄 было 같은 얘기. как взрыв бомбы. 왜 다 학교에 다닌다고 생각하고 있잖아요. Потому что 다 все 믿는다고 생각하고 ходили в 있잖아요. церковь, и поэтому все считали, что я верующий. 자, 그래서 요 아나바프티스트들 이 두 가지가요. 그 성경 굉장히 성경적인 거예요. И поэтому вот таких вот две точки зрения анабаптистов было очень приближенно к Библии. 그러니까 루터 쪽에서 반대받아요. И от того лютеранцы стали против. 그다음에 로만 카톨릭도 반대를 해요. И римский католицизм тоже был против. 그러니까 종교 개혁의 과정 속에서도 이 사람들은 박해를 받았어요. И даже среди протестантских движений они не были приняты. 그래서 각 지역의 이 지도자들이요 10년 이내 이런 운동이 시작된 지 10년 이내 다 죽습니다. И поэтому в течение 10 лет после того, как они начали это движение анабаптистов, руководители движения все погибли. 시작되자마자. Как только началось такое 근데 движение. 당시에 죽이는 방법도 물 속에다가 수장시켰어요. Но и метод был у всех один. Метод, когда убивали их, использовалась казнь одна. 다시 Их топили в воде. 다시 세례를 받아야 된다고. Они говорили, надо вновь перекреститься. 그리고 물 속에 딱 집어넣어가지고 죽여버리는. И они их топили в воде. 전부 순교한 거죠 사실은. Поэтому на самом-то деле они все погибли за веру. 요 사람들이 살아남아가지고요 전부 흩어진 거잖아요. 요 사람들이. И поэтому те, кто следовали этим учениям, они, оставшиеся живых, они рассеялись. 어디로 도망갔을까요? И куда они убежали? 서유럽 쪽에서 도망가려면 동유럽 쪽으로 그밖에 갈 데가 없어요. Если с Западной Европы бежать, то никуда больше не остается, как в Восточную Европу. 그래 더 멀리 오면 어디까지 오겠습니까? А если еще дальше надо идти бежать, то куда? 러시아까지 오죠. До России дошли. 러시아에 여러분 스툰디스트들이죠. 스툰디스트. А в России называются штундисты. 이 사람들이 그 후예들이에요. Это как раз они потомки анабаптистов. 이해되셨습니까? Понятно? 이 사람들이 전부 그 후예들입니다. 실제로는. Потому что на самом-то деле штундисты есть те, которые вышли из анабаптистов. 근데 이 사람들이 잘못한 게 있어요 또. Но есть то, что они неправильно сделали. 동유럽하고 러시아 쪽으로 흘러 들어왔잖아요. Они рассеялись в Восточную Европу и в Россию. 그러면은 하나가 되어서 같이 살아야 되는데. И они должны были объединиться и стать и вместе жить. 따로 자기들끼리 부락을 만들어서 사는 거예요. 따로 자기들끼리. Но они отделились, стали каждый по группам отделяться. 그래서 러시아 정부에서도 허락을 해줬어요. 나 제정 시대 때. Вначале, значит, когда они приехали, российское руководство России признало их, разрешило им. 러시아 사람들하고 섞여 살질 않았고. Но они не смешались с россиянами. 대부분 독일어를 사용하는 사람들이거든요. Они в большинстве использовали немецкий язык. 그러니까 독일어로 자기들끼리만 사용하는 이런 이 복음을 바이블은 전하기보다는 아니, 자기들끼리만 не 공동체를 благовествовали, 이루는 이런 형태로 남아버린 거예요. А сами только отделенно, говорящие на немецком языке, собирались. 그런데 나중에 이제 미국의 청교도들이 가고 그쪽에 이제 종교 자유가 생기잖아요. Но затем пуритане поехали в Америку, и в Америке появилась свобода вероисповедания. 이 사람들이 그래서 이제 미국으로 대거 건너갑니다. И тогда 많은 사람들이 미국으로. штундисты переехали в Америку. 그리고 그 중에 일부가 남미 쪽으로까지 들어가요. И некоторая часть также поехала 남아메리카니까. в Латинскую Америку. 그렇게 가가지고 이제 그쪽에서 무슨 페루 같은 이런 나라에 이제 그런 모임들이 있어요. В Латинской Америке, это в Перу, и там есть до сих пор вот такие вот движения. 그다음에 이 사람들 후예가 누가 남아 있냐면요, 대표적으로. И после них кто остались? 미국에 가면은요. 검은 옷 입고요, 이렇게 검은 모자 쓰고 세상 문명하고 딱 단절하고 사는 아미시들이 있잖아요. 그쪽 후예들이에요, 전부 다. Это те, которые в Америке ходят вот в черных одеждах, черных таких вот, все у них черное, вот.
и называют они 그 전기도 안 쓰고 세상 뭐 а, 좋은 기기 안 аспекты, 쓰고 다 которые 얘기했죠. и, не используют никаких современную технику, не признают, и даже электричеством не пользуются. 그 자기들끼리 이렇게 딱. И община своя у них. 그 영화 좋아하시면은 Если вы любите фильмы, 미국 영화 중에서요 위트니스라는 영화가 있어요. 위트니스. есть американский фильм «Уитнес», 위트니스 증인이라는 말입니다. свидетель. 스비제틀이라는 말입니다. 그래서 해리슨 포든가 하는 사람이 주연으로 나오는데 그것이 그 사람이 그 아미시 공동체에 그때 이제 배경으로 하는 그 영화예요. 한번 보면은 그런 걸 알고 보면 재미있을 것 같아요. Он был как раз участвовал в этом фильме, и, о нем говорится там. И он как раз рассказывает о том, что было именно в таком движении амист. 그리고 지금 현재 가장 크게 그 사람들 중에서 현재 활발하게 다시 움직이고 있는 사람들인데 제가 이름이 갑자기 생각이 안 나는데 그 지금 현재도 활동합니다. Они сейчас действуют. И есть такие лидеры, которые действуют, но имена я сейчас не могу вспомнить. 그래서 한 그 세 부류로 지금까지도 존재하고 있어요. И сейчас они, разделившись на 3 группы, наверное. 아, 메노나이트, 예, 맞습니다. 메노나이트. 그래서 현재는 메노나이트들이 가장 활발하게 움직이고 И 있습니다. сейчас именно менониты называются по-русски, да, менониты, они больше всего 그래서 우리가 보통 뭐 действуют. 아미시라든가 스톤디스트라든가 뭐 메노나이트 전부 이게 그 뭡니까 그 제세례파 계열들입니다. И поэтому мы должны знать о том, что анабаптисты, штундисты, и амисты, и менонайты – это все те, которые за новое крещение. 그 다음에 이제 라오디게아 교회가 이제 마지막 시대의 교회가 되겠죠. И церковь Ладикийская – это церковь последнего времени. 어찌됐든 그래서 이제 뭔가 그런 어떤 우리가 그런 흐름들을 기본적으로 흐름들을 조금 알고 이 흐름 자체가 그런데요 반드시 복음이 전해져 내려오는 흐름은 아닙니다. И, конечно, мы должны знать, какие течения религиозные были, но тем не менее я хочу сказать, что сами эти течения не означают, что были они теми, которые благовествовали. 꼭 일치하진 않습니다. Не соответственно, не всегда это соответствует. 왜냐하면 Почему? 역사는 История. 힘 있는 사람들의 기록이에요. История – это книга, которая написана сильными мира сего. 그래서 교회가 복음이 처음에 전해졌을 때 우리 전부 다 박해받고 쫓겨다니고 있기 때문에 기록으로 남길 여유들이 많이 없었기 때문에 기록이 많지가 않아요, 실제로. И так как церковь, когда только-только зарождалась, были очень большие преследования, гонения, и поэтому из-за этого, находясь в гонениях, не все могли записывать, и поэтому записи об этих периодах не очень много 복음이 осталось. 전해지는 내력을 기록한 그 역사책은요 거의 드물어요. И поэтому очень мало тех книг, которые бы описывали бы, как благовествование распространялось. 여기에가 있는지 모르겠는데 그 Я не знаю, есть ли в России или нет. 브로드벤트라는 사람이 쓴 그 순례하는 교회라는 책이 있어요. 순례하는 교회. Это кочующая церковь. 뭐 그 사람이 비교적 복음의 역사를 복음이 어떻게 전해져 왔는지를 잘 이렇게 얘기하는 사람 Он 중에 очень 하나인데. хорошо вот написал книгу о том, как благая весть распространена. 그렇게 하고 이제 그 다음에 역사는 이제 되게 그래서 요게 우리 요한계시록의 2장, 3장에 기록하고요 거의 유사합니다. 교회 역사 흐름이. И вторая, третья главы книги Откровения, они по истории этих церквей очень соответствуют настоящей истории церкви. 자, 그 다음에 이제 현대 교회들. И затем современные церкви. 교회 안에 여러 가지 흐름들이 있습니다. И в церкви есть также очень много разных течений. 첫 번째는요. Первое. 자유주의 신학입니다. 자유주의 신학. Это либерализм. 예, 리베랄리즘입니다. 네. 자유주의. 저는 19세기부터 시작이 됐는데 Началось с 19 века. 성서 고등 비평, 그러니까 성경을 비판하기 시작합니다. Они начали обсуждать Библию. 그래서 성경에 절대적인 하나님의 감동으로 쓰여졌다고 받아들이지 않는 사람들이 생긴 거예요. Появились люди, которые не воспринимали, что Библия написана по богодухновению. 그래서 똑같이 다른 책들과 똑같은 책이다 이제 이렇게 생각하는 거죠.
То есть они воспринимали, что Библия такая же книга, как книга, написанная другими людьми. 교회 역사 속에서 복음 전하는 사람들은 И поэтому в истории церкви те, кто благовествовал, 하나님은 거룩하시다, они утверждали, что Бог свят, 하늘처럼 거룩하시다. Он свят, как небо, 사람은요, а 사람은 죄인이다 이걸 강조하거든요. человек грешник. 그래서 사람과 하나님의 거리를 하늘과 땅처럼 거리를 두는 겁니다. 이게 поэтому- 전통적으로 복음 전하는 사람들 모습이에요. И в общей сложности облик тех, кто благовествует, это то, что между Богом и человеком ставят такие же разделения, как между небом и землей. 우리도 복음 전할 때 하나님이 거룩하시고 우리는 죄인이라는 걸 엄청 강조하잖아요. И также и мы во время благовествования очень нажимаем на то, что Бог свят, а человек грешен. 그래서 우리가 복음을 급히 전하는 것보다요, 사람이 어떠한 죄인인가를 자세하게 전하는 것이 좋습니다. И поэтому, чем быстро-быстро благовествует, лучше всего, если мы подробно очень расскажем о том, какой грешный человек. 근데 자유주의가 들어오면서 이게 이제 생각이 딱 바뀌기 시작하는 거예요. Но с входом, появлением либерализма появилось то, что началось мнение о Библии меняться. 하나님의 사랑이 이야기가 되기 시작하고 Стали говорить о любви Божьей. 사람이 선하다는 얘기가 이야기가 И 되고 стали также говорить о том, что человек тоже добро. 사람이 스스로 무언가를 이룰 수 있다는 것을 강조하기 То есть 시작합니다. стали подчеркивать о том, что человек сам может что-то сделать. добиться. 하나님께 강조점이 있었는데 오다리네가 인간적으로 이렇게 옮겨오기 시작하는 거예요. То есть, если раньше акцентировалось на Бога, то теперь перенеслось ударение на человека. 성경 전체가 하나님의 말씀이다. 이것을 포기를 하면 И если отвергать, что вся Библия Слово Божие, 교회가 잘 될 수가 없어요. 바르게 то 세워질 수가 тогда 없어요. церковь не может правильно встать. 그리고 성경을 글자 그대로 중요한 것으로 생각하지 않아요, 이 사람들이. И эти люди Библию дословно не признавали важной книгой. 그러니까 신앙의 어떤 감정적인 것들을 이제 중요하게 여기는 겁니다. И от того-то они больше стали внимание обращать на чувствительность в религии. 그럼 어떤 결과가 올까요? И тогда какой результат появляется? 예수님이 우리 죄인을 구원한 구세주이다 이걸 강조하는 것이 아니고 Они теперь акцент делают не на том, что Иисус Христос наш Спаситель, который отдал свою жизнь за спасение наше, 공자나 부처처럼 어떤 도덕적인 선생, а его представляют как Конфуция или же как Будду, который нравственный, учитель нравственности. 우리 생활의 모범, И пример, образец для нашей жизни. 예수님의 사랑 이런 것들을 강조하게 되는 거예요. И подчеркивает о любви Иисуса Христа. 그러니까 심판, 속죄, 구원 이런 것을 이제 강조하지 않게 되기 시작하는 И 거예요. от того-то теперь не делают упора на суд, на наказание. 이게 이제 복음에 물 타버린 겁니다. 복음을 А 희석시켜버린 거예요. это означает, что они разбавили благовествование. 이게 이제 자유주의입니다. А это и есть 그래서 либерализм. 이 사람들은요, 성경에 이적 있잖아요, 이적들. И поэтому они, чудеса, которые в Библии описаны, 사람의 이성으로 이해되지 않는 것들은 받아들이지 않는 거예요, 전부 и 다. все, 이제. что не соответствует мнению человеческому, то есть разуму человеческому не поддается, они все это не признают. 그러면 여기서 얼마나 많은 것을 버려야 В 되겠습니까? таком случае, сколько надо из Библии 예수님의 отместить. 기적도 안 받아들이고 Чудеса Иисуса Христа, 구약의 이적도 안 받아들이고 и в ветхозаветное время чудеса, какие происходили, они не принимают. 이렇게 돼버리는 거예요. Вот так вот происходит. 그 다음에 이제 И после, 새로운 자유주의가 20세기 들어와서 생기는 в 거예요. 20 веке появился новый. 죄송합니다. 그 다음에 신정통주의, 죄송합니다. Нео-ортодоксия. 네오 신정통주의라는 것들이 들어와요, 이제. Появилось новое движение, которое называется неоортодоксализм. 왜냐면은 도덕적인 모범이나 사랑을 자유주의가 강조를 했는데 Почему? Потому что моральные устои и также любовь на этом акцентировали либералисты. 20세기에 큰 사건이 벌어지죠. Но в 20 веке произошло очень большое событие. 1차 세계대전, Это Первая мировая война, 2차 세계대전. Вторая мировая война. 그러면은 당연히 자유주의가 말하는 것하고 조금 다른 세상인 거죠, 현실적으로. А это означает, что на практике жизнь отличается от того, о чем говорили либералисты.
그 자유주의자들이 말하는 것처럼 도덕적이고 사랑이 넘쳐나는 이런 사회로 가는 것이 아니라 현실적으로 전 세계가 큰 전쟁을 두 번 치렀단 말이에요. Потому что они не шли по пути, который указывали либералисты, то есть на моральные устои и также на любви. Общество не основывалось на этом, а развязало войну. 그러니까 자유주의가 틀렸다는 비판이 생기면서 И поэтому появилось мнение о том, что либералисты были неправы. 정통주의로 원래대로 돌아가자는 거 이제 이런 И 운동인 поэтому 거죠. появилось движение, которое призывало вернемте вновь к истокам, то есть к неортодоксализму. 그래서 하나님이 거룩하시다. Бог свят. 하나님의 심판이 있다. Есть суд Божий. 인간은 죄인이다. Человек грешник. 예수님이 구속하셨다. 구원하셨다. Иисус совершил спасение, искупил нас. 정통이죠, 완전히. Это все традиционное. 여기 대표적인 주자가 누구냐면 칼 바르트라는 신학자입니다. 칼 И 바르트. тот, кто очень упирал на это, и был Карл Барт. 이렇게 강조하는 거를 보면은 완전히 정통이잖아요. 오르토독시하잖아요. И 분명하게. если посмотришь на что он делает упор, то мы видим действительно традиционное, то есть ортодоксальное. 그런데 왜 앞에다가 네오라는 말을 붙이냐고. Так почему же тогда они еще прибавили к этому нео? 이 사람들은 뭐냐면요. Потому что эти люди, 다 맞는데 성경에 오류가 있을 수 있다고 얘기하기 시작하는 거예요. у них все правильно было, но они считали, что в Библии также могут быть ошибки. 그러니까 성경 자체가 절대적인 하나님의 말씀이다라고 받아들이지 않는 거예요. А это означает, что они не воспринимали, что сама Библия есть беспрекословное Слово Божие. 성경 자체가 하나님 말씀이 아니라 일종의 멀리 보는 망원경 같은 게 불과하다 이렇게 얘기한 То 겁니다. есть они утверждали, что Библия это не является настоящим Словом Божьим, а оно похоже на телескопы, через которые можно далеко-далеко в будущее посмотреть. 성경은 하나님을 만나는 통로인 거는 틀림없이 맞지만 В действительности Библия является тем проходом, через который мы можем встретиться с Богом. 성경 자체를 글자 그대로 사실로 받아들이지는 않았다 그 말이에요. Но, тем не менее, написанное в Библии они не воспринимали дословно, как правильно. 그래서 이런 신전통주의의 흐름이 있었습니다. И вот было такое движение неортодоксализм. 근데 이제 또 자유주의가 조금 더 시간 지나니까요. 이제 С течением времени опять либералисты 1960년대쯤 들어서니까 в 1960 году 자유주의 앞에 네오라는 말이 또 붙어요. снова 신자유주의. появилось неолибералисты. 이게 뭐냐면 Новые 하나님의 사랑을 강조하고 인간이 선하다는 것을 받아들여요. И они принимают, что Библия Слово Божие, но и человек добр. 근데 도덕 선생으로만 예수님을 보는 것이 아니에요. Но Иисуса они рассматривают не только учителя нравственности, 혁명가로 보는 거예요. 혁명가. а как революционера. 정치 운동가로까지 봐버리는 거예요. Они рассматривают его как политического деятеля. 그래서 라틴 아메리카에서 해방신학 나타나요. И 해방신학. поэтому в Латинской Америке появилось движение освобождения. 해방 이런 것들이 전부 다 이제 그 신자유주의에 속하는 것들입니다. И все это относится как раз к новому либерализму. 예수님이 이스라엘 백성을 애굽에서 구원하셨잖아요. Иисус Христос народ израильский спас. 이거를 억압받는 데에서 해방으로 이해를 딱 하는 겁니다. И поэтому он как бы от давления, от рабства избавил. 그래서 자본주의를 끝내야 된다. И поэтому они утверждали, что капитализм надо прекращать. 교회의 사명은 사회 속에서 구원을 이루는 것이다. И также обязанностью церкви является освободить от общества. 정부에 반대하는 데모를 주도를 하고. И поэтому они, значит, начали движение, которое против политических руководителей. 그래서 육신적으로 잘 살게 해주는 것을 위해서 예수 그리스도께서 오셨다는 것을 가르치기 시작하는 И 거예요. стали учить о том, что Иисус Христос пришел в этот мир для того, чтобы дать физическому процветанию. 이게 이제 신자유주의입니다. Это и было учением неолиберализма. 이해되셨죠? Понятно? 주로 라틴 아메리카 쪽에서 많이 나타났어요. В особенности в Латинской Америке такое движение процветало. 그리고 나라마다 그 어떤 그 사회 문제를 가지고 그
개혁하는데 앞장서는 이런 것들이 전부 이런 네오리베랄리즘 쪽에 속합니다. И также все, что в разных странах происходило, вот, именно основываясь на неолиберализме. 그러면은 정통주의는 도대체 뭐예요? 정통주의. Тогда кто же такие ортодоксалисты? 사도들이 가르치고 Это то, что утверждали, что то, чему учили апостолы, 처음 교회에서 가르치고 то, как они учили в ранних церквах, 종교 개혁 때 가르치고 учили во времена религиозной реформации. 성경은 하나님의 말씀이라는 걸 확실하게 믿는 거예요. Это те, которые верили в то, что Библия есть Слово Божье. 그리고 하나님은 거룩하시다. И Бог есть свят, 인간은 죄인이다. а человек грешный. 지옥에 영원한 형벌도 있다. И есть наказание вечное в аду. 예수님이 완전히 구속하셨다. Иисус совершил совершенное спасение. 예수님의 공로로만 천국 갈 수 있다. И праведностью Иисуса Христа достаточно, чтобы войти в Царство Божие. 이걸 받아들인 사람이 정통에 속하는 겁니다. И те, кто вот все это принимает, они и есть традиционно верующие. 근데 자유주의는 성경을 하나님 말씀으로 받아들이지 않았고 Но либералисты не воспринимали Библию за Слово Божье 성경에 문제가 있다고 생각을 и 했어요. считали, что есть проблемы 그래서 в Библии. 사람이 쓴 책이라고 받아들인 И 거예요. воспринимали, что Библия это книга, которая написана человеком. 그래서 신정통주의도 이런 걸 조금씩 받아들인 겁니다. И неолибералисты также, но хоть немного, но воспринимали такое же учение. 어찌됐든 이제 계시록 2, 3장하고 교회 역사를 딱 비교를 해봅시다. И как бы то ни было, 정리합시다. давайте подведем итог, сравнивая историю церкви с историей, которая изложена в книге Откровения. 에베소 교회는 Церковь Ефесская, 100년까지 약 사도들이 직접 복음 전하던 시대입니다. это до 100-го года, то есть то время, когда апостолы действовали. 그 다음에 서머나 교회는요. А Смирнская церковь, 기독교가 국가 종교가 되기 직전까지 это перед тем, как христианство стало государственной религией, время 약 한 300년 정도까지요. около 300 лет. 이제 박해받는 교회 시대입니다. 사실. Это время, когда церковь подвергалась гонениям. 그 다음에 버가모 교회는요. И далее Пергамская церковь. 버가모라는 말은요. 결혼이라는 말이거든요. 결혼. Пергам это означает женитьба. 세상과 교회가 짝이 된 겁니다. Это время, когда мир и церковь пришли к согласию. 그래서 시대적으로는요. 300년에서 한 509년 정도까지예요. А по периодичности от 300 300년에서 года 509년까지. около 509 год. 왜냐하면 그때 교황제도 생겼으니까. Почему? В то время как раз появился и Папа Римский. 국가와 교회가 딱 결혼한 시대입니다. Это время, когда сочетались браком церковь и правительство, государство. 그 다음에 이제 네 번째가 두아디라 교회 시대잖아요. И четвертое, это Феодирская церковь. 교황 시대가 시작이 된 겁니다. 본격적으로. Это время, когда началось правление Папы Римского. 그래서 로마 카톨릭 시대입니다. Это время правления римского 그래 католицизма. 거기 보면은 이제 요한계시록 보면은 너희가 이세벨을 용납했다 이렇게 되어 있는데 마리아 숭배를 시작한 걸 얘기하는 겁니다. И также в этом периоде говорится о том, что вы одобряли Иезавель. Это означает, что вы поклоняетесь, почитаете Марию. 그 다음에 사대교회입니다. 다섯 번째가. Пятое, Сардийская церковь. 요게 이제 종교 개혁 시대의 교회입니다. Это время реформации религиозной. 그 다음에 이제 빌라델피아 교회는 И затем Филадельфийская церковь. 두 번째 종교 개혁 18, 19세기입니다. Это 18-19 век, когда началось второе движение реформации. 요때 복음이 활발하게 증거가 되고요. В это время как раз благая весть очень сильно распространилась. 요때 교회들이 이제 해외 다른 곳에 복음 전해야 된다는 이런 것들이 활발하게 시작이 된 거예요. И с этого момента началось движение, которое говорили о том, что надо и вне своих пределов надо благовествовать. 그러니까 교회들이 목적을 가지고 해외 선교를 본격적으로 하기 시작한 시대가 이쯤 됩니다. Это и есть то время, когда церковь, ставя перед собой задачи, стала благовествовать не только в своей стране, но и за пределами ее. 그 다음에 라오디기아 교회가 마지막 시대의 교회입니다. 우리 И 시대입니다. последняя церковь, это Ладикийская церковь, это церковь нашего времени.
사람을 기쁘게 하는 교회냐, Церковь, которая ублажает человека, 하나님을 기쁘게 하는 교회냐. или угождающая Богу церковь. 사람을 기쁘게 하는 교회입니다. Это церковь, которая ублажает людей. 덥지도 않고 차갑지도 않고. И поэтому она не тепла и не горяча. 그 다음에 우리가 또 한 가지 어떤 흐름이 있냐면요. И еще одно движение есть. 교리주의냐 신비주의냐 하는 문제인데요. И вопрос, вы стоите на, 그게 뭐라 그럴까? на канонах или же 신비주의니까 이렇게 말하면 좋을 것 같아요. 도그마티즘, или 도그마티즘 или мистика. на мистике или на догматах. На 교리주의. догмах, каноны это догмы, или же на мистике. 요게 이제 두 가지 현대 교회의 위험이에요. И это является судьбой для современной церкви. 현대 교회가 이 두 가지로 흘러가고 И 있습니다. вот современная церковь движется вот в этих двух 이제 направлениях. 교리적으로 정통인 데가 어디냐? И какие церкви как раз стоят на канонических устоях? 장로교회, Пресвитерианцы 감리교회, и методисты, 그 다음에 성결교회, святости церковь, 그 다음에 침례교회. баптистская церковь. 여기가요 교리적으로 아주 맞아요, 교리적으로. Они по каноническим устоям стоят крепко и одинаково. 근데 왜 위험합니까? Но почему опасность? 성경은 교리주의를 말하는 것이 아니에요. Потому что 도그마티즘을 말하는 게. Библия говорит не только о догматах. 성경의 중요한 교리 자체가 마음속에 믿는 것이 중요한 것이지. Важно, чтобы догмы, которые изложены в Библии, самые важные каноны библейские, чтобы мы приняли сердцем своим. 성경의 가르침이 아무리 좋아도 Какими бы хорошими ни были учения библейские, 그것이 성령의 역사로 마음속에서 딱 믿어지고 심겨지지 않으면 아무 가치가 없는 거예요. но если это не будет с помощью Духа Святого, под действием Духа Святого принято в сердце своем и посеяно в сердце, то тогда это не имеет никакого смысла. 성경은 도그마티즘을 가리키는 것이 아니라 마음속에 믿어지는 것이 중요한 것이라고 얘기하는 겁니다. Потому что Библия не учит канонам, а говорит о том, что очень важно, чтобы в сердце было посеяно. 예를 들어서 Например, 가르침을 수박이라고 해요. 수박. представим себе, что учение это арбуз. 우리가 수박에 대해서 많이 배울 수 있어요. 그죠? Мы можем очень многое узнать об арбузе. 수박은 녹색이다. Арбуз зеленый, 까만 줄이 있다. с полосками черными, 동그랗다. круглый или 잘 овальный. 익으면 안이 빨갛다. Когда созревший, то внутри он красный. 그 수박에 대해서 열심히 연구하고 배웠습니다. Мы очень много изучали о арбузе. 근데 수박은 연구하는 거예요, 먹는 거예요. Но арбуз это предмет нашего исследования или же пища. 먹는 거예요. То есть 수박 아무리 연구해도 수박만 몰라요, 안 фрукт, 먹어보면. который надо съесть, потому что сколько бы мы ни исследовали, если не попробуем, то не будем знать. 무슨 얘기냐면 성경 아무리 배워도 Это о чем это говорит? О том, что сколько бы мы ни изучали Библию, 성경 아무리 많이 알아도 как бы мы не были насыщены знанием библейским, 그것이 내 마음속에 믿어지지 않으면 무슨 소용이 있냐 그 말이에요. если это все, что написано в Библии, не сердцем своим мы не принимаем, не веруем, то какой толк от всего? 우리한테 중요한 거는 믿느냐 하는 문제가 중요한 거예요. Для 믿느냐. нас важным является, верующий ли ты. 데살로니가전서 1장 보시면 Открой первое послание Фессалоникийцам, 1 глава, 1장 4절에서 5절입니다. с 4 по 5 стихи, 247 страница. Первое послание Фессалоникийцам, 1 глава, с 4 по 5 стихи, 247 страница. Читаем. «Зная избрание ваше, возлюбленные Богом братья, потому что наше благовествование у вас было не в слове только, но и в силе, и во Святом Духе, и со многим удостоверением, как вы сами знаете, каковы были мы для вас между вами». 너희를 택하심을 안다 그랬습니다. Здесь сказано, зная избрание ваше. 즉 너희가 구원받은 것을 안다는 거예요. Иными словами, это означает, знаю, что вы спасенны. 이는 복음이 말로만 너희에게 이른 것이 아니라 Потому что наше благовествование у вас было не в слове только. 말로만 이르렀다. 교리다 그 말이에요. 교리. Если только в слове, то значит это только канон. 그러니까 복음에 대해서 알고 있는 거예요. То есть о благой вести знаю, 복음을 믿는 것이 아니에요, 이게. а не вером в благую весть. 말로만 이런 것이 아니라 성령과 능력과 큰 확신이라 그랬잖아요. Не в слове только, но и в силе, и во Святом Духе, и со многим удостоверением. 즉 믿어져야만 되는 거, То есть 신기워야만 это 된다는 거. означает,
должны мы уверовать. То есть сердце посеял. 그러니까 교리가 내 것이 딱 되는 것이 중요한 겁니다. Очень важно, чтобы эти каноны стали моими. 그러니까 교리는 남아 있는데 교회에 И в церкви каноны остались. 생명이 없는 교회가 많다고 Но 말이에요. очень много церквей, которые не имеют жизни. 교리적으로 그 교단이 아무리 옳아도 Если даже по каноническим вопросам эта церковь очень правильная, 그것이 생명으로 연결되어 있어야 되는 거예요, 사람들에게. но тем не менее все эти их каноны должны быть связаны с жизнью человеческой и отражены в жизни 오늘날 человеческой. 생명까지 연결이 돼 있는 곳이 참 드물거든요. Но на сегодняшний день очень мало таких церквей, которые связаны с жизнью. 그래서 도그마티즘이 그래서 위험하다는 И 얘기입니다. от того-то мы и говорим, что каноническая церковь это очень опасно. 그 다음에 이제 두 번째가 미스티카 신비주의입니다. И второе это мистические церкви. 이거는요 경험을 강조를 해요. 경험을. Это те, которые больше на чувственные, на практические, на чувственные эмоции действуют, переживания, 그런데 эмоциональные. 근데 중요한 거는 Но важное, 복음을 먹어야 되는데 надо питаться благой вестью, 다른 걸 먹는 거예요. но питается другим. 그리고 아주 그냥 기분이 좋다고 말하는 И 거예요. после этого говорят: ой, у меня такое настроение было. 이제 수박 얘기했으니까 Так 제가 как я начал разговор об арбузе, 수박을 딱 먹고 맛있다고 해야 되는데 я хочу еще рассказать, что мы съели арбуз и должны похвалить, что такой вкусный арбуз. 근데 드이냐 먹고 맛있다 그러고 있는 거예요 지금. А мы съели арбуз и говорим: я поел дыню, такая вкусная дыня. 무슨 얘기인지 이해되시죠? Понятно, что это значит? 그래서 복음을 다른 복음이 돼버리는 거예요 지금. И это означает, что благая весть сама стала иной. 복음을 믿느냐고 물으면은요. И когда спрашиваешь, веруешь ли в благую весть, 불 같은 것이 그냥 뜨겁게 지나갔다라든가. тогда начинает свидетельствовать: ой, у меня прямо как огонь по мне прошел. 그 사람 복음을 먹은 것이 아니라 불을 먹은 거예요, 불 먹은 거. А это означает, что этот человек не благую весть съел, а огонь. 엉뚱한 체험을 자꾸 강조하는 거예요, И 복음 대신에. поэтому вместо благой вести он начинает больше на чувства, которые пережил, упор делать. 우리가 아는 그 순복음 교회 조용기 목사 같은 경우 있잖아요. И такие церкви, как нам известны, это церковь Сумбугы, который руководит пастор Чо Юнги или Чо Давид, как нам здесь известно. 여기서도 여기 기독교 서점에도 책이 있더라고요. И даже в христианских магазинах есть его книги здесь. 그 교회 가면은요 병을 나음을 받았다는 간증이 아주 많아요. Когда приходишь в их церковь, там очень много свидетельствований о том, что исцелились люди. 병은 나음을 입었는데 영혼 구원은 받은 적이 없는 거예요. Хотя исцеление физическое получили, но тем не менее, ведь не было случая, чтобы душа их получила спасение. 많은 교회가 능력을 받아야 된다. Многие церкви утверждают, что надо получить силу, 방언을 받아야 된다. иноязычие, 어떤 은사를 받아야 된다. надо какой-то дар получить. 그런데 방언하는데 구원받은 적은 없어요. И хотя на ином языке говорят, но нет спасения. 그 방언이 어디에서 왔겠습니까? Откуда же тогда иноязычие появилось? 하나님께로부터 왔다고 말할 수가 없어요. Мы не можем утверждать, что от Бога. 그러니까 어떤 이적이 나타나고요. И поэтому, какое бы чудо ни произошло, 이것이 하나님께로부터 온 것이라는 걸 어떻게 증명할 수 있느냐? как мы можем доказать, что это от Бога пришло? 성경에 기록된 대로 순수한 복음이 증거되는 일이 있느냐? Надо посмотреть, действительно есть передача чистого Слова Божьего. 그리고 구원받는 написанное в 역사가 Библии. 나타나느냐? И также появляется ли там дело спасения. 그런 역사가 없으면 А если нет всего этого, 그 이적 자체가 하나님께로부터 왔다고 말할 수 없습니다. то тогда само чудо мы не можем утверждать, что от Бога исходило. 어떤 이적이 나타나도 Каким бы ни было чудо, 생명이 있는 교회는 церковь, которая имеет жизнь, 강조점이 이적이 있는 것이 아니에요. упор делает не на чудо, 어디에가 있어요? а на что? 말씀에가 있어요. 말씀. На слово. 마가복음 16장 보시면 Откроем благовестие от Марка, 16 главу. 마가복음 16장 16 глава от Марка.
60-я страница, 20절입니다. 20 стих. Благовестие от Марка, 16 глава, 20 стих, 60-я страница. Читаем. А они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Аминь. 표적 자체는 말씀을 확실히 증거하기 위한 수단들이었던 겁니다. Мы 본질이 видим, 아니었던 거예요. что знамения были только лишь для того, чтобы подкрепить слово сказанное. 그래서 교리주의나 신비주의 둘 다 위험이 있는데 И поэтому те, которые на догмах настаивают, и также на мистике, они имеют опасность. 신비주의가 훨씬 더 위험해요, 사실. Но, тем не менее, на самом-то деле, мистическое движение, оно имеет больше опасности. 방언하면 벌써 구원받았다고 생각해 Потому 버려요. что они считают, что если заговорил человек на языке, значит уже получил спасение. 이적은요, 이상하게 사람의 영혼을 붙잡는 마음이 딱 생기게 만들어요. А чудо, она такую тенденцию имеет, что она захватывает, завладевает сердцем человека. 데살로니가후서에 보면은 마지막 때에 마귀가 많은 이적을 일으킨다고 돼 있잖아요. И во втором послании к Фессалоникийцам сказано, что в последние дни дьявол придет и много чудес будет совершать. 구원받은 다음에는요. После получения спасения, 어떤 병이 있어도 하나님이 고쳐주셔도 감사하고 안 고쳐줘도 문제될 것이 하나도 없어요. если есть какая-то болезнь, то если Бог исцелит, надо быть благодарными, а если даже не исцелит, все равно должны быть. Никакой проблемы нет. 그건 주님께 맡기면 Потому что это все должны мы отдать в руки Божьи. 그래서 정리해 보면은요. И если подвести итог, 지옥 갈 영혼을 건지는 것이 가장 중요한 거예요. это означает, что самым важным является спасти душу, которая идет в ад. 성경은 교리주의도 아니고 신비주의도 아닙니다. Потому что Библия это не является движением каноническим или же мистическим. 그래서 구원 받으라 그러면 구원 받아야만 되는 거고. И поэтому, когда Библия призывает получите спасение, надо получить спасение. 주님을 따르라 그러면 주님 따라야만 되는 А 거예요. если сказано следуй за Господом, надо следовать за Ним. 성경의 말씀들이 실제로 자기 생활 속에서 이루어져서 말씀하고 일치되게 걸어가는 것이 제일 중요한 거예요. И самым важным является, чтобы Слово Божие действительно притворилось в моей жизни, и чтобы мы, соответственно Слову Божьему, шли. 그래서 교회는요 말씀 중심의 교회인 겁니다. И 말씀 поэтому 중심의 церковь, в центре которой находится Слово, 이것이 가장 중요한 거예요. это самое важное. 다른 것들은 덜 중요한 것들이 되는 겁니다. А все 실제로. остальное становится не таким важным. 경건하게 살려면은요 Если мы хотим жить благочестиво, 올바른 교회 가운데 있어야 되는데 мы должны находиться в правильной церкви. 올바른 교회의 특징이 뭐냐? А в чем особенность правильной церкви? 말씀 중심의 교회가 되는 거예요. Это церковь, которая сосредоточена на Слове 우리가 Божьем. 교회 안에 이런저런 일들도 있지만 И, конечно, в церкви есть разные дела. 일 중심이 되면 안 되는 Но 거예요. нельзя, чтобы мы все внимание только лишь на дела обращали. 말씀 중심입니다. 철저하게. Первое и наиважнейшее задача нашей церкви – это быть, чтобы Слово было в центре. 이게 성경이 강조하는 바입니다. Это и есть то, на что делает упор Библия. 디모데 전서 3장 보시면 Откроем первое послание Тимофея, 3 глава. 15절입니다. 15 стих, 254 страница. 3 глава, 15 стих, первое послание Тимофея, 254 страница. Читаем. Чтобы, если замедлил, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть Церковь Бога Живого, столб и утверждение истины. 하나님의 집에서 어떻게 행하여야 할 것을 알게 하려 합니다. Здесь сказано, чтобы ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, 이 하나님의 집은 살아계신 하나님의 교회다 그랬어요. 교회. который есть Церковь Бога Живого, 이 교회는 진리의 기둥과 터다 그랬어요. столб и утверждение истины. 즉 결국은 교회에서 가장 중요한 게 뭐냐? И в итоге, что является самым важным в церкви? 하나님의 말씀이 가장 중요하니까 Самым важным является Слово Божие. 말씀 중심이 돼야 되는 것이고 И поэтому в центре должно стоять Слово. 이거 말씀 중심이 되려면 А чтобы в центре было Слово, 말씀 전하는 사람 중심이 돼야 되는 게 맞는 то 거예요.
правильно, если в центре церкви находится тот, кто передает Слово 그 Божье. 16절에 크도다 경건의 비밀이여 그렇지 않다는 이 없도다 그랬잖아요. И 16 стих гласит, и беспрекословно великое благочестие тайны. 그러니까 경건하게 살려면 결국은 Если мы хотим жить благочестиво, 주님의 교회가 무엇인가를 바르게 이해할 수밖에 없는 거예요. нет другого пути, как только лишь нам иметь правильное знание о том, что есть Церковь Божья. 그래서 말씀 중심의 교회인 겁니다. И поэтому церковь, в центре которой Слово. 근데 우리 주변 한번 돌아보세요. Но посмотрите вокруг себя. 말씀 시간이요. во 옛날에 время 비해서 점점 줄어들어요. передача Слова Божьего сокращается все меньше и меньше времени. 그리고 사람들이 уделяют 어떤 на слово. 생각을 해요? А что думают люди? 멋진 설교는 짧아야 되는 거예요. Они считают, что если прекрасная проповедь, значит она должна быть короткой. 이제 그러니까 설교 길면 다 싫어요. И поэтому никому не нравится, когда проповеди длинные. 근데요. Но 사도 바울이 사도행전에 보면 사도행전 19장에 апостол Павел в Деянии 19 главе, 얼마나 밤 늦게까지 설교를 했던지 как долго он там проповедовал. 유두고라는 사람이 졸다가 떨어져서 죽는 사건 То 벌어졌어요. юноша по имени Евтих, он задремал, сидя на подоконнике, упал с 3-го этажа и умер. 러시아 성경이 어떻게 번역되어 있는지 모르겠는데 젤라야 노치거든요. Как, я не знаю, как в русском переводе написано, но всю ночь напролет написано. 완전히 밤새도록 강론했다 그랬잖아요. То есть всю ночь напролет он 그러니까 беседовал. 이 지역에서 책 성경 주석해 놓은 거를 이렇게 찾아보면요. И если мы найдем те места, то, о чем написано в этих районах, 당시 사도 바울이 강론을 할 때 то мы видим, что когда апостол Павел благовествовал, 보통 오전 11시부터 오후 4시까지 강론했대요. 11시, 오후 сказано о 4시까지. том, что он, начиная с 11 часов до 4시까지. 4 그러면 часов, 5시간. то есть 설교 시간이 5시간이에요. 5 часов проповедовал. 사도 바울이 보통 그렇게 강론했대요. Обычно апостол Павел так проповедовал. 우리는 5시간을 안 하잖아요. Но мы же 5 часов не проповедуем. 그만큼 말씀 중심이었다는 거예요. Вот так вот, настолько вот слово было для них важно. 그래서 바울이 사도행전 28장에도 아침부터 28장 23절 한번 찾아보세요. 사도행전 28장 Деяние 28 глава, давайте найдем Деяние 28 глава, 28장 23절 23 стих. 168 страница. Деяние 28 глава, 23 стих. 168 страница. Читаем. И назначив ему день, очень многие пришли к нему в гостиницу, и он от утра до вечера излагал им учение о Царстве Божьем, приводя свидетельства и удостоверяя их об Иисусе из закона Моисеева и пророков. 아침부터 저녁까지 강론했다. Здесь сказано, что он благовествовал, начиная от утра до вечера. 계속해서 말씀 전한 거예요. А это 계속해서. означает, он продолжал передавать слово постоянно. 이제 요즘은 사람들이 무슨 얘기예요? Но в наше время что говорят люди? 교회 안에서 가끔 이런 얘기 들어요. 가끔. В церкви я временами слышу такие слова. 학교에서 학생들 집중하는 시간이 몇 분인 줄 아느냐? Вы знаете, сколько времени в школе определяет на то, что концентрируется внимание? 몇 분이나 집중합니까? Сколько 아이들이? времени дети 나이에 могут... 따라서 조금 다르죠. Конечно, в зависимости от возраста может меняться. 근데 보통 이제 조금 큰 애들 같은 경우는 한 45분, 50분 그죠? Старшие классники, это значит 45 минут, 50, да? 보통 그런 정도죠. Обычно так. 더 이상 하면은 집중이 안 된다는 거예요. И они утверждают, что если дольше затянуть, то внимание рассеивается. 이게 이제
교육학 이론이거든요. А это теория обучения. 그러니까 요거 딱 들고 들어서서 뭐라 그러냐면 И основываясь на этом, что говорят? 사람 집중하는 시간이 요것밖에 안 되는데 В концентрировании внимания вот настолько только длится. 그렇게 길게 하면 안 된다는 거예요. 그게 И 잘못됐다는 거예요. поэтому, если вы слишком долго проповедуете, это неправильно. 굉장히 지적인 얘기죠. 합리적인 И 얘기죠. кажется, такие умные люди так очень 합리적인. логически говорят, да? Все. 근데 성경 그렇게 안 돼 있어요. Но в Библии не так сказано. 그거는 세상의 교육 얘기입니다. 세상의 교육 Это 얘기. лишь касается обучения мирских 성경은 그렇게 дел. 안 돼 있습니다. А Библия не так. 그리고요, 정말로 성경을 이렇게 말씀을 잘 듣잖아요. И если внимательно очень слушаешь слово, 솔직히 시간 지나가는 줄 몰라요. человек даже не замечает, как время бежит. 그리고 끝까지 집중할 수 있는 것이 맞아요. И правильно, если, что человек может до конца 그래서 быть внимательным. 우리가 세상의 교육학 이론들을 가지고 뭐 설교 시간을 이렇게 하는 것이 좋고 이런 거 사실은요 사람의 생각일 뿐입니다. И поэтому, исходя из теории обучения детей, мы будем, основываясь на этом, считать, что время восприятия только длится столько времени, а потом рассеивается внимание. Это неправильно. 그리고 설교 시간이 뭐 예를 들면 뭐 한 1시간 반, 2시간 정해졌다고 치자고요. И представим себе, что время проповеди определено на час или на 2 часа. 근데 뭐 꼭 그 시간에 끝내야 되는 거 아니에요. Но это же не означает, что обязательно должен уложиться в это время. 설교가 더 길게 될 수도 있고 짧게 될 수도 있는 거지 뭐. Потому что 그 시간 맞춰가지고 그냥 무슨 проповедь может и затянуться, и может быть короче. 그래서 그런 것을 교회 가운데서 문제 삼으면 절대로 그 설교자가 자유롭게 설교 못합니다. Если в церкви начнут на это обращать внимание и постоянно указывать на это проповедующим, то тогда проповедующий не сможет уверенно благовествовать. 그러면 그거 교회에 도움이 전혀 안 됩니다. В 진짜 таком 유익이 случае 안 돼요. тогда это не будет на пользу церкви. 그래서 이 자리에 계신 분들도 각 지역교회 돌아가면은요 그런 것에 혹시 신경 쓰는 사람들이 있으면 권면해주고 교제해주고 이렇게 좀 하시기 И 바랍니다. поэтому присутствующие здесь, когда вы вернетесь в свою церковь, если в вашей церкви есть те, которые обращают очень внимание на длительность проповеди, то вы их увещеваете и расскажите. 어찌됐든 말씀 중심이어야 되고요. Как бы то ни было, но все должно быть основано на 그다음에 основе. 시대가 발전하니까 И также вы знаете, что время все развивается очень наука. 함께 모여서 말씀 들으려고 하지 않고요. И поэтому уже люди не хотят, собравшись вместе, слушать слово. 혼자 에크란 앞에서 듣는 사람들 이런 걸로 신앙생활 하려고 하는 사람이 있어요. Появляются люди, которые хотят единолично, сидя в одиночестве, слушать по экрану. 이거 смотреть. 완전히 잘못된 태도입니다. А это неправильное отношение. 우리 가운데 주님이 계신다고 했기 때문에 Почему? Потому что Бог говорит, и я посреди них. 우리 가운데서 공급해 주시는 것을 받아야 되는 거예요. И мы должны принимать то, чем подкрепляет нас Бог, находясь вместе с нами, рядом с нами. 우리 안에서 함께 배우는 것하고 То, что мы вместе, находясь, изучаем, 혼자 그 에크란 앞에 있는 것하고 완전히 다른 겁니다. 그거 и, 하나님 보실 때는 다른 и 거예요. когда мы в одиночестве изучаем, в глазах Бога это совершенно разное. 그래서 우리가 말씀을 듣되 교회 가운데 함께하는 하나님의 말씀대로 하는 것이 굉장히 중요한 것이 И 되겠죠. поэтому, слушая Слово Божие, очень важно, чтобы мы слушали вместе в церкви. 제가 이제 개략적으로 보통 그 교회 역사를 제가 개략적으로 얘기를 했고요. И я рассказал историю церкви. 다음번 우리 만날 때는요, 이제 아시아에 있는 교회들 실제로 성경 보면서 어떤 특징들이 있는지 쭉 한번 같이 좀 살펴보면 좋겠습니다. А при следующей встрече мы рассмотрим отдельно историю семи церквей и ссылками на Библию. 깊이 연구해 봅시다. Более углублённее будем изучать. 그래서 그 돌아가셔서 요한계시록 2장, 3장을 조금 반복적으로 좀 다음 만날 때까지 봄에 만날 건데요. 좀 읽어보시면 관심을 가지고 읽어보시면 좋겠습니다. Поэтому я прошу, чтобы весной будет у нас занятие в следующем году, поэтому вы дома обязательно прочитали еще раз книгу Откровения, 2-3 главы и поисследовали, поразмышляли. 오전 여기까지 할게요. До обеденное занятие на этом закончим. 혹시 질문 있으신가요? Есть вопросы?